Привет! Меня зовут Виктория Сидорович, и сегодня у нас с вами на обзоре силовой стретчинг. Растяжка – это неотъемлемая часть любых тренировок и занятий спортом. И мало кто знает, что растяжка бывает нескольких видов. Это динамическая, статическая и силовая. И сегодня у нас будет тренировка именно на силовую растяжку. Говорят, что именно этот вид растяжки очень хорошо влияет на мышцы и суставы, помогает их укреплять, разогревать, развивать. В общем, пушка, бомба, ракета. Короче, я побежала на тренировку, вернусь и расскажу вам все детали и подробности о силовом стретчинге. Поехали! Вот и закончилась моя тренировка по силовому стретчингу. Сказать честно, я ожидала, что будет как-то больше активности и движений, но нет, тренировка была весьма размеренной, спокойной, несмотря на то, что мы развивали не только гибкость, а и силу. И сказать честно, мне это очень понравилось, потому что после трудовых рабочих будней этот вид тренировки поможет расслабиться, при этом с пользой для вашей осанки, для мышц, суставов, ну и, конечно же, гибкости. Итак, начнем с того, что же вам даст тренировка по силовому стретчингу. Первое – это, конечно же, развитие гибкости и силы. Второе – это развитие выносливости и подвижности, работоспособности. Третье – это улучшение кровообращения и подвижности суставов. Это, кстати, очень важная штука, и мало где она есть. Мы об этом будем говорить немножко дальше. Ну и последнее – это красивая осанка, потому что именно на силовом стретчинге очень важно держать спину ровно. Итак, чем же отличается силовой стретчинг от других видов растяжек? Тем, что все упражнения, они помогают развивать силу мышц, да, то есть мы постоянно напрягаем мышцы, и через это мы делаем растяжку, и это помогает нам в дальнейшем не просто, к примеру, садиться на шпагат, а делать и какие-то динамические вещи. То есть у нас прокачиваются мышцы ног, кора, осанки, и это нам позволяет в дальнейшем быть более устойчивыми и гибкими в динамике. Очень часто это направление, именно этот вид растяжки полезен тем, кто занимается функциональными тренировками, да, где постоянно мышцы работают, и потом им нужно расслабиться, и когда требуется некая мобильность в суставах и в движениях. К примеру, вот такие тренировки, как Games, функциональная или TRX, вот именно после них очень хорошо делать растяжку или до них, для того, чтобы на тренировке телу было легче выполнять различного рода упражнения. Что по минусам? Сказать честно, никаких ни минусов, ни противопоказаний особо нету. Единственное, что говорят, что перед тем, как начинать заниматься силовым стретчингом, лучше попрактиковаться в статическом или динамическом, и тогда будет гораздо проще. А если вы хотите попробовать силовой стретчинг, то уже через неделю на этом канале выйдет онлайн-тренировка, где вы сможете с нами потренироваться. Снимали мы в студии Физика Фитнес. Здесь очень классно. Ссылочку на студию я оставлю в описании этого видео. Кто готов тренироваться полноценно, welcome, потому что здесь очень классные тренера, еще здесь очень красиво. Вот. А те, кто не хотят никуда идти и хотят попробовать тренироваться дома, ставьте колокольчик, ставьте лайк этому видео, чтобы вам пришло уведомление на следующее видео. И мы с вами в онлайне будем растягиваться
тренироваться и просто кайфовать. Так что подписывайся на канал, лайк ты уже поставил, колокольчик уже поставил, жду тебя через неделю. С вами была Виктория Сидорович. До скорого. Пока-пока.